и Республики Хакасия Бронислав Семенович Майнагашев. Ему исполнилось 85 лет. Он еще очень бодр, шустр. И нужно брать нам всем с него пример. И я в честь 85-летия хочу вручить ему от нашей рода семейный подарок, чтобы дольше и еще дольше и здоровее был в этом, и здоровее был, чтобы поправлял постоянно здоровье, чтобы довез до Москвы, угостил своих там родственников, все. Слово представляется уважаемому человеку, уважаемому нашему представителю нашего рода Бронислав Семенович Майнагашев. Изендер род Майнагашев-то. Ну, постылынан, наверное, мен көп жоқтамысым. Мен уже 6-8 жыл постылынан жоқтамын жем. Басқа қазақ жерінде жүрдім, қазақ жерінде тоғынып, постын күместеп ұндып жем. Ну, и мында тоже хакасен жил барды, да? Но мен зағын чем чарма житчон постын білбейінже. Аны үшін мен қазақ тілінен көмес жоқты перділігі. Дорогие земляки, дорогие Майнагашевы, великий род Майнагашевых, я, показавшись вот на 20-летие республики в гостях по приглашению правительства, с удовольствием, с великим удовольствием сегодня присутствуем на сходе рода Майнагашевых вот в районе села Казановка. Село Казановка, а с той стороны горы, это Иресовал, 100 или 150 лет тому назад это были центры именно рода Майнагашевых. Теперь, конечно, род Майнагашевых разросся. Вон сколько тут народу присутствует, я не знаю, наверное, 100-2, и все Майнагашевы, надеюсь. А ведь когда-то Майнагашев, наверное, было, ну, где-то 10, 20, 30 человек, и все. Конечно, ходят всякие мифы о том, что Майнагашев и Ресы, Майнагашев, Ондер были богатые люди. Ну, не знаю. Я документов нигде никогда не видел. Ну, а так народ, мифы всякие ходят. Я вам должен сказать, что я как человек прошлого века, я родился 85 лет тому назад, трудился и закончил трудовую деятельность выходом на пенсию союзного значения в 91 году. То есть вся моя трудовая деятельность прошла в период советской власти. После 91 года происшедшая рыночная капиталистическая революция, я уже на пенсии, ну так там, на общественных началах работаю, и все. Но я вам должен сказать, что в годы советской власти, конечно, были многие Майнагашевы репрессированы. По информации, по книжке Абдина Николая Степановича, род Майнагашевых потерпел наибольшие потери.
из рода Майнагашев было репрессировано 62 человека. Из других родов Майнагашевых тоже были репрессированы, но немножко поменьше. Это как раз мне, ну что ли, дает основание действительно подтвердить, что среди хакасов род Майнагашевых, видимо, каким-то образом отличался своими владениями, своими знаниями. Ну, вы все знаете, что мой родной дядя Степан Дмитриевич, родной брат моей мамы Ксении Дмитриевны, был расстрелян вместе с братом Василием Байсой в 20 году за контрреволюционную антисоветскую деятельность. Степан Мич был молодой человек, всего-навсего 34 года было ему, но он за это время успел кое-что сделать для хакасского народа. Изучал, так сказать, быт, культуру, язык, даже 2 пьесы написал. И я вам скажу, что даже вот известные тюркологи, мне, например, приходилось в Турции разговаривать о тюркологах России, то в Турции тюркологи говорят, что в России они знают 3 тюркологов. Это Катанов Николай Федорович, Кызласов Леонид Романович и вот Майнагашев, из молодых Майнагашев Степан Ильич. Так что вы, уважаемые Майнагашевы, можете гордиться своим древним вот таким предком Степан Ильич. Ну, на сегодняшний день, что я вам должен сказать, дорогие? Конечно, то, что было в вашем хозяйстве, вот здесь, в Казановке, ферма совхоза, был крупнорогатый скот, были овцы. И вот здесь присутствует, я его сейчас привез сюда, Николай Константинович Майнагашев. Он почти там 30 лет был заведующий фермой совхоза в Казановке. Уж он-то, конечно, знает историю Казановки, и он, конечно, знает историю многих и многих семей Майнагашевых. И мне кажется, что вот при нем, когда он был заведующий отделением фирмы в Казановке, тогда Казановка до какой-то степени существовала, работала, приносил доход государству, молоко, масло, там, шерсть и так далее. Теперь, к сожалению, ничего этого не стало. Но будем надеяться, что жизнь идет вперед, жизнь никогда не останавливается, и все это со временем будет снова восстановлено. Я с удовольствием сегодня в Казановке наблюдаю какую-то новостройку. Что это такое? Оказывается, строится школа. Это очень здорово уже, если строится школа для молодежи, для детей, которые базируются здесь, в Казановке. Это уже большой прогресс, я скажу. Ну, а в остальном постепенно будем надеяться, что жизнь будет улучшаться. Ну, а о себе я уже вам сказал, что я трудовую деятельность свою закончил в 91 году, активную. Ну, и должен вам сказать, что благодаря моим родителям, которые меня воспитали, которые меня, так сказать, научили хакасскому языку, которые научили меня уважать традиции и обычаи хакасского народа, я получил морское образование и стал, собственно говоря, первым из хакасов капитаном дальнего плавания. Я пересек все океаны земного шара, посетил все континенты земного шара, и в общей сложности я посетил
52 страны мира. И в этих 52 странах 170 городов и портов. Так что мне судьбой было предназначено и так посчастливилось посмотреть почти весь земной шар. О чем я вам сейчас и докладываю. Ну, а дальнейшая моя жизнь зависит уже, так сказать, не столько от меня, а сколько от высшего разума и от медицины. На сегодняшний день до 85 лет я дожил, конечно, благодаря генам, родителями заложенными, и достижениям медицины. Если бы не медицина, я должен был умереть в 77 году, 34 года тому назад. А я до сих пор живой. Ну и надеюсь, что мы с вами еще увидимся, когда мне будет 90 лет, а дай Бог увидимся, когда мне будет 100 лет. Поэтому разрешите пожелать всем вам крепкого здоровья, чтобы вы жили действительно 100 лет в таких условиях природных, понятий. Чистый воздух, чистая вода. И Казановка, вот, например, Казановка, с пригорка Улугбил, когда заезжаешь, вот этот общий вид Казановки, долина, скалы, горы, такого красивого места в мире нет. Это я вас уверяю. И поэтому еще раз пожелаю вам, дорогие мои, старайтесь трудиться, чтобы ваша экономика, жизненный уровень повышался. Будьте здоровы, будьте счастливы и будьте во всех ваших делах и помыслах удачливы. Обнимаю вас и благословляю на добрые дела. Спасибо, Бронислав Семенович. Я бы хотел еще вручить его супруге подарок маленький. Гильда Михайловна, вот вам Хакасии, привезете, повешаете, будете вспоминать. Огромное вам спасибо. Пожалуйста. Я очень вам признательна, благодарна. Очень за то, что вы очень гостеприимный народ. Действительно, я немножко скажу. Хакасия, я полюбила эту Хакасию уже много-много лет тому назад, а раньше я даже не знала. Когда впервые я собралась ехать в Хакасию и работая в Министерстве морского флота, меня спрашивают: Ильнуха, а куда вы поедете отдыхать? Ну, вот я поеду в Хакасию, в Красноярск, юг Сибири. А мне коллеги говорят: да вы что, это же ссылка, там Ленина ссылали, это как вы, что вы, зачем? И когда я ехала, ну, конечно, с мужем, я очень благодарна своему мужу, что благодаря его я познала страну Хакасию, познала народ. Это гостеприимный народ, очень. И я очень благодарна и признательна вам всем. Огромное вам спасибо. И, конечно, прежде всего благодарна своей судьбе за то, что у меня есть такой прекрасный муж. И хочу, конечно, долго-долго еще совместно с ним прожить. Всего вам доброго. Здоровья вам и счастья. Спасибо, Гильда Михайловна. Мы всегда благодарны.